Вот жилье недалеко от моря, курорт Цандрыпш. Частный сектор. Кухня общая во дворе. Есть автостоянка. Номера с удобствами и эконом. Этот трехместный, раскладывается кресло в кровать, телевизор, сплит-система, места хранения и удобства. Есть стиральная машинка, утюг. Рядом с домом кафе и столовые, также магазин. И пляжи в Цандрыпш песчано-галечные. После каждого шторма разный пляж. Конец июля, 30 число, сегодня вторник. На рынках такого плана фрукты. Приезжайте, друзья, ждем вас.